Всем добрый день, с вами на связи Надежда Жданова, специалист по лечебному питанию, нутрициолог, член Национального общества диетологов и веду свой проект «Подходящее питание». Сейчас мы с вами сделаем первичный анализ здоровья по анкете. Выбираем одну из участниц и а, посмотрим, что с ней происходит, какие жалобы имеются и в дальнейшем, с чего можно начать, чтобы восстановиться. Настолько, насколько это возможно. Это все заполненные анкеты. Так, вот Антонина. Я ее ответы выделила желтым. В зеленой строке это ответы из анкеты, в желтой строке это ответы Антонины. Итак, Антонина, 61 год, 84 килограмма, 162 сантиметра. Больше всего беспокоит астма с 19 лет, болит спина с 30 лет, гипотиреоз, немного неправильно написано, в общем, гипотиреоз, тоже где-то с 30 лет, то есть уже как 30 лет, как минимум, серьезные проблемы, да, хотя все началось еще и более раньше. Дальше, с дыхательной системой проблема, одышка при ходьбе, приступы астмы на холод и зимой, если выйдешь на улицу, не закрыв шарфиком рот. Дальше. Гриппом болеют 2 или 3 раза в год, температура, насморк, постельный режим. Аллергия на резкие запахи, холод, пыль. С 19 лет начинается кашель и одышка. Угу. То есть сразу отвлекаюсь, немного комментирую по ходу чтения ответов на вопросы. Антонина и все присутствующие, все, кто смотрит запись, если есть проблемы с дыхательной системой, если есть аллергия, если есть одышка, кашель и так далее, то в первую очередь это вопрос к кишечнику. То есть во взрослой жизни у взрослого человека это отголоски от кишечника. Чтобы понимать вот эту связь, посмотрите, пожалуйста, первичный самоанализ здоровья, который есть у меня на сайте. Ссылку под этим видео я добавлю на сайте, в статье на сайте. Так, давление прыгает несколько раз в день, то повышенное, то низкое. Прыгать стало после перенесенного коронавируса около 3 месяцев назад. Пульс около 100. Голова беспокоит редко. Зрение, близорукость 3 класса. Сейчас еще и катаракта и глаукома. На один глаз была операция по глаукоме. Угу. Слух недостаточный. Отит с детства. Уши болят. В ушах появляется жидкость. Цистит. Принимаю L-тироксин 100. Рано не могу уснуть. В основном ложусь 1:30 ночи и встаю в 7 до 9, когда как. Крепкого сна мало, в основном поверхностный. Если есть любые проблемы со сном, с бессонницей, не можем заснуть, либо сам сон поверхностный, безусловно, его нужно налаживать тоже в череде первоочередных задач. Потому что от сна у нас очень многое в дальнейшем зависит. Так, кожа, наверное, сухая, высыпаний по пилом нет. Я давно уже седаю, секущиеся кончики. Угу. Усталость, пью капельки элеутерокока для поднятия давления и самочувствия. То есть у вас давление скачет, и при этом вы пьете капельки элеутерокока, когда давление низкое, правильно? Это не очень хорошо, что мы вот так вот пытаемся только симптомы сгладить. Чуть позже мы будем сейчас это все подытоживать и уточнять. Так, аппендицит, то есть аппендикс удалили в 35 лет. Послеродовая мастопатия, резали 3 раза. Угу. Хочется научиться пить водичку, заменить неправильные продукты на правильные, высококалорийные на низкокалорийные. Судя по вашим целям, я понимаю, что вы пока не знакомы вообще никак с практикой лечебного питания, с тем, как продукты на нас действуют. То есть понятие высококалорийное, низкокалорийное и вообще в целом калории мы, во-первых, не считаем. Важны в первую очередь свойства продуктов и то, как они на нас действуют, что конкретно они на нас действуют. То есть наше здоровье прячется не в калориях,
Наше здоровье прячется в витаминах, минералах, белках, жирах, углеводах и еще 20 классах веществ. Это флавоноиды, катехины и другие вещества, которые нам очень нужны, например, для укрепления сосудов или укрепления сердца и так далее. То есть взять калории из морковки и взять калории из там, булочки — это совсем разные калории, абсолютно разные. Разный состав веществ и, как следствие, разное воздействие на наш организм. Поэтому зацикливаться на калорийности вообще не советую, забудьте про это. Про, нацеливание на продукты, что вот высококалорийный, значит не буду. Конечно, что в основном такие продукты, как мучное, сладкое, жирное, особенно если все это вместе, вот как вы пишете, все это любите, да, конечно, это высококалорийное, и действительно такое нужно заменять на что-то более другое. Но опять же говорю, что не с целью понижения калорий, а именно с целью улучшения качества питательных веществ, получения качества веществ из продуктов. Так, если соединять все вот эти жалобы, во-первых, ситуация уже такая вот довольно подзапущенная, то есть буду говорить прямо. Ситуация подзапущенная, и восстановиться полностью навряд ли мы сможем восстановить даже за счет лечебного питания или каких-то других процедур. Это невозможно. Снять полностью с гормональной терапии тоже невозможно. Уже поздно с этим бороться. Но что мы можем сделать за счет практики лечебного питания? Это сбавить дозировку эльтироксина, это раз. И второе, избавиться от всех дискомфортных состояний и симптомов, которые сопровождаются от гипотиреоза. Это мы можем сделать. То есть как бы привести человека, в данном случае Антонину, в ремиссию. Это возможно. Поэтому, Антонина, когда придете на лечебное питание, мы этим можем заняться. А сейчас давайте пообсуждаем некоторые моменты, которые будут полезны для всех и для вас, Антонина, тоже. Первое, что бы хотелось сказать, это то, что щитовидка никогда не заболевает без печени. То есть работать только с щитовидкой без печени будет недостаточно. То есть щитовидка очень зависима от печени. Потому что, первое, печень синтезирует необходимые витамины и минералы и отправляет по всем нашим органам, в частности к щитовидке, к глазам, к сосудам, к матке и так далее. И если печень почему-то не справляется, то есть мы из продуктов не наедаем нужное количество питательных веществ, органы не получают питание. Это раз. Либо, если печень будет правильно питаться, то есть мы правильно ее питаем, свой организм хорошо правильно питаем, но при этом печень почему-то уже запущенная, она не справляется, и отсюда опять же нехватка питательных веществ для всех наших органов. И третье, бывает по каким-то причинам кровь, например, густая, вязкая, и тогда эти питательные вещества, вроде бы мы их съели, но они просто из сгущенности крови не доходят до наших органов. То есть щитовидка, глаза, матка, там уже мелкие, то есть ближе к органам, там уже мелкие капилляры, и через мелкие капилляры плюс через густую кровь питательные вещества просто не доходят. Отсюда у нас разные сбои в организме вот в этих вот органах. Угу. Все симптомы, которые вы перечислили, они как раз присущи к симптомам гипотиреоза, поэтому здесь неудивительно. Поэтому работать нужно с щитовидкой в обнимку с печенью. И так как аппендикс удален, обязательно нужно делать работу за него. То есть что у нас делает аппендикс? Он вырабатывает полезные бактерии, которые в дальнейшем занимаются множеством функций. То есть разный вид бактерий, отдельные семьи бактерий занимаются разными функциями. Кто-то переносит витамины, кто-то частично расщепляет, кто-то что-то еще делает, то есть либо размножает, либо делит. Ну, в общем, у каждой семьи бактерий есть свои задачи в организме. Там снижает воспалительный процесс и так далее. Поэтому курс очищения печени и укрепления печени однозначно нужно взять за базу, за основу. Сейчас мы с вами поговорим про щитовидку, что это такое, что она у нас делает в организме, для чего нужна, чтобы вы понимали в целом картину того, что происходит в вашем случае. И вообще у всех, у кого есть симптомы гипотиреоза. Кстати, по поводу симптомов, это
как раз вот медленный обмен веществ, а это как следствие вызывает набор лишнего веса. Это усталость, забывчивость, повышенная чувствительность к холоду, что вот Антонина тоже писала, депрессия, сухость кожи, запоры от того, что перистальтика кишечника вялая, слабая, потеря амбиций к жизни, желания такого жить, как говорится, нет уже, потому что все медленно, все застой в организме, все протекает очень медленно. Выпадают волосы, мышечные спазмы, мышцы как деревянные становятся, боли в суставах, нерегулярные месячные, да, менструации, бесплодие и так далее. То есть при нехватке гормонов щитовидки Т3 Т4 все проходит мимо и медленно. То есть мясо и картошка, например, гниют, все медленно движется, крахмал скапливается слизью, отсюда запор, настроение падает, и вот эта вот череда проблем накручивается, как снежный ком. Одно за другое цепляется. Также щитовидка регулирует деятельность сердца и сосудов. Например, при избытке гормонов разрушаются сосуды и сердце. Отсюда вот у вас и получается, что давление скачет то вверх, то вниз. Как следствие, нервная система возбуждается, и это опять же приводит к депрессии. С чего это все начинается? Почему щитовидка вот по каким-то причинам начинает сбой, либо нехватка гормонов, либо наоборот избыток? Чаще всего нехватка, то есть гипотиреоз. Давайте немного отступим назад и посмотрим, что такое щитовидка и как она приходит к такой ситуации, к сбою. Во-первых, сама железа названа в 17 веке, в 1656 году, щитовидной английским анатомом Вартоном. Такие две доли соединены перешейком. Это делает ее похожей на бабочку. И если говорить, что это бабочка, то ширина размаха крыльев этой бабочки составляет примерно 50-60 мм, высота крыла где-то 50-80 мм. То есть очень такая небольшая. Она расположена впереди шеи и как бы нас защищает. Поэтому и название у нее такое, что щит, от слова щит, щитовидная железа. По весу примерно 15-20 грамм весит, но выполняет очень важную функцию в нашем организме. Это рост и развитие детского и взрослого организма. Основная роль щитовидной железы, которая делает отвечает за этот рост и развитие, это как раз с помощью гормонов, с помощью выработки гормонов тироксина и триодтиронина, то есть Т4 и Т3. Эти гормоны образуются с йодом, а для их образования помогает аминокислота тирозин, которая производится из гормонов МИД и ДИТ. То есть это сокращенно, то есть переводится как моноиодтирозин и дииодтирозин. Они удерживают йод в щитовидной железе впоследствии для того, чтобы синтезировать Т3 Т4. А заводит весь процесс вот этот вот синтеза гормонов Т3 Т4 гормон ТТГ, который вырабатывает гипофиз. То есть ТТГ, он как командир заставляет щитовидку вырабатывать гормоны. И если иммунитет у нас начинает атаковать щитовидку как что-то чужеродное, то есть еще до того, вот представьте, что щитовидка у нас здоровая, целая, нормально, да, и по каким-то причинам иммунитет начинает атаковать щитовидку как что-то чужеродное. Это называется аутоиммунной реакцией. Тогда щитовидка постепенно ухудшается, ее функции перестают действовать и перестают вырабатывать Т3, Т4, то есть их недостаточно. Из-за этого гипофиз еще больше синтезирует ТТГ в надежде заставить щитовидку работать. Отсюда появляется диагноз гипотиреоз. Когда по анализам у нас ТТГ повышен, но при этом Т3, Т4, чаще Т4 не хватает. То есть щитовидка не справляется. И тогда нам назначают гормонозаместительную терапию. Вывод отсюда можно сделать следующее. Чем раньше выявите вот эту вот иммунную атаку на щитовидку, тем больше шансов сохранить щитовидку и все зависимые от нее процессы. Когда мы смотрим на анализы ТТГ, Т3, Т4, и там уже есть нарушение, то это
показывается явное нарушение функции щитовидки. То есть мы уже как бы довели щитовидку до гипо либо гипертиреоза. А чтобы определить начало атаки иммунной системы на щитовидку, когда она еще пока еще действует, но иммунитет уже начинает атаковать щитовидку, нужно сдать анализы на антитела. Антитела к ТПО и антитела к ТГ. Если они повышены, то нужно заняться их восстановлением. Если антитела в норме, а симптомы гипотиреоза либо гипертиреоза вас беспокоят, то нужно прибегнуть к УЗИ щитовидки. То есть, понимаете? Поэтому не ждите, когда у вас будут анализы ТТГ, Т3, Т4 нарушены, займитесь восстановлением иммунитета вот этих антител заранее, если это имеет смысл, если у вас проявляются симптомы гипо либо гипертиреоза. Это очень важно, потому что в дальнейшем, как вы поняли, уже приводит к серьезным нарушениям. Угу. Так, дальше. Так. Что мы можем в этом случае сделать? То есть такие общие рекомендации, да? Во-первых, как вы поняли, про нужность йода, то есть все наслышаны про то, что нужен йод для щитовидки и так далее, что он нужен в дальнейшем для синтеза 3Т4. Да, действительно, даже если у нас тем более уже запущена ситуация, в любом случае мы пытаемся максимально компенсировать нехватку дефицита Т3, Т4, да, поэтому продукты с йодом мы все равно употребляем. Это разные морепродукты, водоросли, сельдь, сардины, это овес, гречка, цельный рис, яичный желток, твердый сыр, кунжут, лучше всего коричневый. То есть все продукты, которые коричневого цвета, они содержат йод. Из тропических фруктов типа фейхоа, свекла, морковь, аспарагус, коричневые специи разные, например, там корица та же, шиповник. То, что является антагонистами йода, то есть то, что забирает на себя йод и не дает ему усвоиться. Это овощи семейства капустных, персики, груши, шпинат, арахис. То есть эти продукты вам не подходят. Обязательно нужно принимать L-тирозин 500 мг, потому что это необходимый материал для синтеза Т3 и Т4, и селен 100-200 микрограмм. Можно из еды получать 5 бразильских орехов, либо брокколи, семечки, лук, чеснок, патока, либо из добавки 100-200 микрограмм каждый день. Если по каким-то причинам мы не можем себе позволить, например, 5 бразильских орехов в день поедать. Как я уже сказала, что нужно укрепление надпочечников, точнее укрепление печени. Это есть у нас в курсе естественного очищения печени в весеннем питании. Ссылку на этот курс тоже под анализом, под этим видео на сайте приложу. Также нужно заботиться о надпочечниках, то есть восстановить стрессорские ситуации. Что значит? То есть наладить стресс, восстановить, чтобы не было стресса, чтобы не было воспалительных процессов. Это все в тему к надпочечникам. Если вы постоянно живете в режиме стресса, в хроническом таком стрессе, дом, работа, и везде, и там все стрессовая ситуация, рассмотрите свои приоритеты жизни. Для чего нужна работа? Жизнь для работы или работа для жизни? Расставьте приоритеты, расставьте баланс между работой и отдыхом. То есть нужно успевать восстанавливаться. То есть именно вот этот вот трудоголизм, вот этот вот нежизнеспособный график жизни как раз приводит к нарушению надпочечников и в дальнейшем к нарушению щитовидки. То есть начинается атака на щитовидку. Поэтому очень важно начинать с базовых вещей. Это налаживание стресса, это избавление от бессонницы, то есть наладить сон, это снижение воспалительных процессов, если они имеются. То есть это базовые такие вещи. Это разжижить кровь, если она густая и так далее. То есть, начинать с базовых вещей. Мы сейчас говорим не про очевидные вещи, мы сейчас говорим про уже второстепенные, можно сказать, вещи, за которые нужно тоже браться, если первичные вещи не налажены. То есть нужно браться и за первичные причины, и за непосредственные.
Заботиться о кишечнике обязательно, то есть подавлять вредную микрофлору и питать дружественную микрофлору. Что нам помогает для этого? Это горькие острые продукты, это ферментированные продукты, например, мисо, тофу, квашеная капуста. Это кислые ягоды, это овощи разные, кроме посленовых, потому что есть воспалительные процессы, как правило, при аутоиммунном тиреоидите. Это качественное масло, лецитин, но при условии, что нет камней в желчном, само собой, потому что это желчегонные продукты. Это подходящая клетчатка. Где-то в предыдущих анализах здоровья, буквально на 2-3 шага назад, я разбирала клетчатку и что такое, как себе подобрать клетчатку. Это агар-агар. Во-первых, это и питание дружественной микрофлоры, это и снижение веса, и источник йода, потому что агар-агар это из водорослей делается. Желеобразный такой продукт. Для того, чтобы снизить воспаление, конечно, никаких продуктов с высоким гликемическим индексом, наподобие там сахар белый, фруктовые соки, сладкие фрукты, сиропы, мед и так далее. Очищенный рис, белая мука, пшеницу лучше заменить на полбу и так далее. Снижает воспаление, то есть обязательно добавить это омега-3, либо из добавки, либо лучше из продуктов, например, семена льна замоченные, либо чиа еще лучше будет. Как можно больше овощей зеленых, кроме крестоцветных, кроме капустных, но не сладкие фрукты. Если фрукты, то не сладкие. Обязательно укреплять иммунитет наподобие таких адаптогенов, как кошачий коготь, астрагал. То есть в таком формате я могу посоветовать только данные варианты трав, хотя есть и разные другие, и при личном разборе подбираются уже индивидуально. Из специй хорошо пойдет куркума, в качестве источника цинка тыквенные семечки, стевия, жиры нерафинированные, говорила уже. И еще обязательно проверьте по анализам витамины. На витамины D, B12, фолиевые, потому что их недостаток тоже влечет к воспалительным процессам. Это очень важно. Если есть проблемы с бессонницей, как у Антонины, то, конечно, нужно его налаживать. Поможет, например, мелатонин 3 мг за 2 часа до сна, либо вместо мелатонина триптофан, либо габа. Габа хорошо помогает, когда мы, в принципе, хорошо засыпаем, но сам сон поверхностный. Ее можно пить примерно 3 месяца, можно и год в случае Антонины. Это и улучшит сон, и укрепляет нервную систему. А мелатонин пьем, когда мы не можем заснуть, и пьем до тех пор, пока не становится сон, но при этом не больше месяца. Потом лучше перерыв и по мере нужности. То есть, как правило, за это время уже восстанавливается. И так как удален аппендикс в случае Антонины, то обязательно нужно делать работу за него. Это пить пробиотики либо утром натощак, либо вечером перед сном. Причем в случае Антонины навряд ли недостаточно будет там 10 миллиардов, а лучше 20, не менее 20 биллионов. Поэтому вариант пробиотиков, который я предлагаю, под этим видео тоже приложу. В нем 25 биллионов. Дальше. На засыпку всем, Антонине и всем остальным, чтобы не довести, еще раз подытожу, да, чтобы не довести свою щитовидку до серьезных последствий и приема гормонозаместительной терапии. Первое – это забота о кишечнике, то есть все начинается с питания, очень много начинается с питания. Переосмыслить приоритеты жизни. То есть если присутствует стресс постоянный, если есть проблемы со сном, если есть проблемы с отдыхом, то есть нехватка отдыха, релаксация, расслабление, то переосмыслите приоритеты, расставьте по-другому, смените работу. То есть тут действительно придется глобально рассмотреть, поменять все свое, пересмотреть всю свою жизнь, как говорится. Посмотрите немного назад, когда все это началось. То есть когда-то вы приняли решение пойти на эту работу, да? Значит, вы сейчас можете принять решение поменять эту работу или постепенно перейти на другую работу. То есть, потому что от этого зависит вся дальнейшая и вообще, в принципе, сам процесс жизни. То есть загонять себя в рамки бешеной белки
это делает каждый человек по своему выбору. Никак по-другому здесь не может быть. Дальше. Если говорить по анализам, то кроме ТТГ, Т3, Т4 лучше следить в первую очередь за антителами к ТПО и антителами к ТГ. То есть антитела к тиреопероксидазе и антитела к тиреоглобулину. Если они нормальны, но при этом симптомы вас беспокоят, да, то сделайте хотя бы УЗИ щитовидки. Это тоже может показать то, что есть какая-то атака на щитовидку. То есть любые отклонения самой щитовидки, то есть какие-то узелки, может быть увеличенная щитовидка и так далее. Имейте в виду, что иммунитет начинает атаковать щитовидку как что-то чужеродное. Значит, нужно срочно заниматься восстановлением своей жизни. Вот именно своего распорядка жизни. А в дальнейшем уже заботиться о питании и так далее. На этом у меня, в принципе, все. Я вам желаю только добра, тепла и заботы о своем здоровье, чтобы ваша жизнь была именно для жизни. Радуйтесь жизни. Даже если она пока не радует, делайте все возможное, что есть в ваших руках. До встречи.